Здравствуйте, уважаемые телезрители. У нас сегодня в гостях кандидат в депутаты Леон Губас, баллотирующийся по 8-му Маякскому избирательному округу. Губас Леон Ривазович родился 10 января 1991 года в городе Сухум. В 2007 году окончил среднюю школу номер 11 имени Чочуа в городе Сухум. В 2012 году завершил обучение в Российском экономическом университете имени Плеханова по специальности экономика и управление на предприятии. С 2012 по 2014 годы сотрудник Министерства труда и социального обеспечения. С 2012 по 2013 годы служил в рядах вооруженных сил. С 2014 года сотрудник Государственного таможенного комитета. В 2016 году был избран депутатом Сухумского городского собрания 6-го созыва. В 2021 году окончил магистратуру Российской таможенной академии по специальности менеджмент таможенных услуг. Женат, отец 2 детей. Здравствуйте, Леон Ривазович. Добро пожаловать в нашу студию. Здравствуйте. Спасибо, что пригласили. Спасибо за возможность пообщаться с вами. Вы довольно-таки молодой человек, вам всего лишь 30 с небольшим лет. Откуда появилось вот это решение баллотироваться в депутаты? Честно говоря, данное решение не далось мне просто. Мне довелось быть депутатом Сухумского городского собрания 6-го созыва. В работе столкнулся с определенными сложностями в плане несовершенства законодательства. В бытность депутатом нами была создана рабочая группа по внесению изменений в законопроект об административно-территориальных единицах. Мы отправили его на рассмотрение в Народное собрание. К сожалению, данный законопроект поддержки не нашел. Нынешний состав Сухумского городского собрания уже 7-го созыва внес свои изменения некоторые и опять-таки направил в Народное собрание, где на сегодняшний момент и пылится данный законопроект. В случае, если мне избиратель доверит представлять их в Народном собрании, я бы обязательно хотел заняться этим вопросом. Какой опыт в ранге депутата городского собрания для вас самый важный? Что вы можете выделить? Депутат городского собрания – это, по сути, хозяйственник. Хозяйственник, мы сталкивались в основном с проблемами несовершенства инфраструктуры. У кого-то дороги нет никакой, где-то канализации нет. У нас, получается, весь Маяк без канализации центральной. Хотя очистные сооружения находятся не так далеко, в Ишере. И можно было бы провести соответствующие коммуникации, и эта проблема была бы решена. Огромное количество домов у нас стоит подтопленные, подвальные помещения затоплены. Основная часть домов находится на балансе железной дороги, то есть, будучи депутатом городского собрания, мы идем в администрацию города, соответственно, дома на балансе не стоят, и проблема не решается. Удавалось ли решать какие-то вот такие проблемы положительно? То есть результаты были работы такой? Упор в моей работе был сделан больше на поддержку, на развитие инфраструктуры для детей. Нами были установлены за это время 3 детские площадки. Был проведен капитальный ремонт некоторых из них. Восстановлено освещение на стадионе, на вот этих мини-полях футбольных. Расскажите немного о себе, до депутата городского собрания. И была ли у вас в детстве мечта вообще стать депутатом? Честно говоря, вообще об этом никогда не думал. Я вырос в семье без отца, к сожалению, и отца мне заменил мой дедушка. Он был дважды депутатом Грузинской ССР. В то время как раз по данному избирательному округу он выбирался. Много он рассказывал об этой деятельности. Бабушка часто ворчала на него за это, потому что в бытность свою депутатом он особо домой ничего не приносил, так скажем, да, кроме проблем. И, как он часто говорил, депутат – это слуга народа.
И как-то у меня это отложилось в голове, и я считаю абсолютно так же. Депутат – это слуга народа, и, соответственно, в отрыве от народа он не имеет права находиться. Понятно, что это законодательный орган, народное собрание, но у нас сегодня и президент занимается хозяйственной деятельностью, и, к примеру, обращаются с такими же просьбами, и депутат не имеет права отрываться от народа. По профессии вы экономист. Вот ваша специальность – это управление именно производством, предприятием, все, что связано с деятельностью производственной. Ну, почти все, наверное, молодые люди в нашей стране мечтают иметь собственное дело, процветающий бизнес. А вас это вот не привлекает? Мне это было интересно, действительно, какие-то шаги в бизнесе я делал и столкнулся с определенными сложностями. Дешевых денег у нас нет, все кредиты выдаются под колоссальные проценты. То есть нету такого производства или бизнеса, который тебе давал бы там 50-60% прибыли, чтобы ты мог и налоги заплатить, и проценты погасить. Занимаясь бизнесом, я столкнулся с еще некоторым рядом проблем. Выделение земельного участка занимает примерно год времени, разрешение на строительство столько же, и потом еще ввод в эксплуатацию занимает, соответственно, третий год. Привлечь инвестора в данных реалиях невозможно. То есть ты человеку не объяснишь, что давай мы сейчас построимся с тобой, а там в течение 3 лет я там документы донесу, ну на добром слове никто не придет. Плюс у нас существуют определенные инфраструктурные ограничения. То есть на сегодняшний день, касаемо там электричества, допустим, у нас идет потребление по Абхазии 3 миллиарда киловатт-часов. Наша генерация, наша часть генерации от Ингругеса составляет 2 миллиарда 200 киловатт. Соответственно, у нас идет нехватка порядка 800 миллионов киловатт-часов, которая покрывается перетоком. То есть создание дополнительных предприятий, строительства, ну, в принципе не представляется возможным. У нас нечем ее обеспечить. В своей программе вы говорите о том, что если вы станете депутатом, то основное свое внимание будете акцентировать на проблемах демографии, на проблемах социального обеспечения граждан. И в то же время вы говорите, что все это невозможно без эффективной экономики. И с оговоркой, что нужно создавать условия для развития эффективной экономики. Вот об этих условиях, вот у вас есть уже какие-то определенные наработки, с которыми вы придете уже в парламент? Ну, смотрите, касаемо экономики, у нас нет самого главного строительного документа. Локомотивом экономики всегда во всех странах, во все времена являлось строительство. Соединенные Штаты Америки выходили из Великой депрессии путем строительства, плотину Гувера строили и так далее. Строить сейчас у нас не получается, у нас нету нормативно-правовой базы. Мы пользуемся советскими СНИПами до сих пор. Необходимо создать, наконец-таки, градостроительный кодекс, чтобы люди поняли, по каким условиям необходимо работать. У нас, ну, с чем я и столкнулся в городском собрании, в том числе, земельные участки, выделяемые под строительство там, домов, гостиниц и так далее, никак не градируются. Непонятно, когда выделяется земельный участок, то ли это земля городской застройки, то ли земля общего пользования. Например, на землях общего пользования запрещено строительство капитальных сооружений. А у нас непонятно, что это за земля. То ли парковая зона, то ли, ну, как я уже сказал, земля городской застройки и так далее. То есть нету плана развития города. В принципе, у нас нету никакого плана вообще ни в одной отрасли, будь то энергетика, строительство, развитие там, турбизнеса и так далее. Мы просто идем вот по накатанной. По Маякскому 8-му избирательному округу баллотируется 8 кандидатов в депутаты. Вот я ваш избиратель. Почему я должна голосовать за вас? Но я не скажу, что я лучше кого-то. Все кандидаты замечательные, все идут со своими идеями.
Кто-то предлагает развивать туристическую отрасль, кто-то, как Астамур Какаля, например, он яркий борец с коррупцией. Я же предлагаю свои идеи, свою программу. Если она кому-то покажется ближе, буду благодарен за поддержку. Среди моих инициатив принятие градостроительного кодекса. Также хотелось бы инициировать поправки в законодательство о том, чтобы сократить срок службы с 1,5 лет до года. Дабы это не сказалось на качестве подготовки, можно было бы более интенсивно курс обучения проходить. Это позволило бы высвободить определенные деньги, которые тратятся на содержание военнослужащих. Я желаю вам успехов. Спасибо. Спасибо, что пришли к нам в студию. Спасибо за беседу. Спасибо вам. Всего доброго. У нас в гостях был кандидат в депутаты Народного собрания Леон Губас, баллотирующийся по 8-му Маякскому избирательному округу.